16 учителей удалось привлечь по программе «Земский учитель» в прошлом году в сельские школы и поселки городского типа Коми. В этом и следующем году власти намерены закрыть специалистами еще 27 вакансий. Каждый из них получит единовременную выплату в 1 000 000 рублей. Об этом в Госсовете Коми во время отчета по работе правительства за 2020 год заявил Владимир Уйба. Так, заявки на участие в программе уже подали 54 кандидата. Причем больше половины из них из других регионов. Учить детей в Коми готовы педагоги из Крыма, Алтайского края, Новосибирска и Марий-Эл. Елена Кононова продолжит. Суровый север взамен теплого солнечного региона. Такой выбор уроженка Ростовской области Надежда Петропавлова сделала после окончания педагогического университета. В Коми молодой специалист приехала по программе «Земский учитель». Небольшой северный поселок Сидью, где Надежда Владимировна теперь преподает русский язык и литературу, для педагога не кажется отрезанным от цивилизации. В школе я работаю уже с 2014 года. В 2020 я окончила Таганрогский педагогический институт, факультет филологии, и как раз в это же время был запуск программы. Ну вот я решила попробовать. Я открыла сайт, конкретно «Земский учитель», и увидела вакансию, требуется вакансия. Я посмотрела, меня устроило то, что как бы рядом с городом, то есть достаточно близко, развита инфраструктура. Надежда Петропавлова легко влилась в коллектив школы, взяла классное руководство над 5 классом и подружилась с детьми. Видим, что она с желанием относится к работе, с детьми у нее контакт установлен, и поэтому у нас нет на сегодняшний день проблем с приходом нового человека в коллектив, и таким образом как бы вливание ее прошло достаточно комфортно. А 14-я школа поселка Водный получила сразу 2 новых педагогов, которые сюда приехали тоже по программе «Земский учитель». Здесь не хватало преподавателей начальных классов. Анастасия Снеткова сама уроженка Ухты, до этого училась и работала в Кирове, но с удовольствием вернулась в родные края, да еще на таких выгодных условиях. Ее коллега Мария Данилова тоже педагог с опытом. В Водный переехала из Сыктывкара с семьей. Переехали мы сюда по семейным обстоятельствам. Вот. Квартира хорошая, благоустроенная, 3-комнатная. Сам поселок Водный, как сказать, не маленький. Практически вот так же, как все вот в Сыктывкаре, как и в городе, да. Есть бассейн, дом культуры, садик тоже как бы хороший. У меня вот дети ходят в садик, мне очень нравится, и воспитатели хорошие. Всего же в 2020-м по программе «Земский учитель» в сельские и поселковые школы, где катастрофическая нехватка кадров, пришли 16 педагогов. И, что немаловажно, все с многолетним опытом. Впрочем, в этом году решили дать шанс и выпускникам вузов. Уже известно, в конкурсном отборе на новый учебный год примут участие и 2 студента. Перечень вакантных должностей, которые принимают участие в данной программе, заявлено 103. Вакантные должности. Это вот сейчас? Да, в целом по республике. В течение этого года до 15 мая осуществлялся прием документов претендентов. Общее количество подавших документы 54 человека на 40 вакансий из этих 103. И дальше уже вот как раз 15 мая включительно завершился прием заявлений. И сейчас уже будет работать комиссия по определению победителей в данном конкурсном отборе. Из 54 претендентов на 1 000 000 земского учителя в этом году могут рассчитывать 14 человек. Поэтому конкурсные требования строгие. Наличие категорий первой или высшей, участие в различных конференциях, научные разработки. Смотрят и на то, как долго существует вакансия в школе, на которую рассчитывает педагог. Победители получат уведомление и в июле уже смогут приехать и посмотреть на место будущей работы. К 1 сентября все участники должны заключить трудовой договор на 5 лет. Елена Кононова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган.